для проверки уровня электролита вам не нужны никакие трубочки и никакие другие умные приспособления. Вам лишь понадобится 10 секунд времени и обычный фонарь. Подойдет даже фонарик от вашего смартфона. Вот метки на корпусе аккумулятора. Необходимо посветить с задней стороны и мы увидим какой у нас уровень. Уровень должен соответствовать вот этим вот меткам. В первую очередь уровень электролита снижается в крайних банках. И светим с задней стороны. Вот первая банка, как мы видим, здесь уровень немножко ниже нормы. Вторая банка, уровень в норме. Третья банка, уровень в норме. Четвертая банка, уровень в норме. Пятая банка, уровень в норме. Шестая банка. Уровень немножко ниже нормы. Такие метки имеются на большинстве аккумуляторов. Если на вашем аккумуляторе таких меток нет, тогда в следующий раз обращайте на это внимание и покупайте аккумуляторы именно с такими метками. Это вам сохранит и сбережет очень-очень много времени. Потому что в данном случае нет необходимости даже откручивать пробки банок. На этом все, друзья. Надеюсь, видео будет кому-то полезным. Всем мира, ровных дорог и до следующих видео.